Третина мешканців Донбасу бідують половина людей потребует медикаментів 45%. Продуктів. Такі дані представили сьогодні соціологи на презентації оновленої гуманітарної карти потреб мешканців Донбасу. Згідно з дослідженням Київського міжнародного інституту соціології, яке замовив штаб Ріната Ахметова, найважче живеться мешканцям п'ятьох міст: це Дебальцеве, Юнокомунарівськ, Докучаєвськ, Авдіївка та щастя. Проте 63% людей вважають жити важко, але можна терпіти. Тем не менее, остается 30% людей, которые считают, что терпеть их бедственное положение уже практически невозможно. Людей, которые считают, что все не так плохо и можно жить, в настоящий момент вот на исследованных территориях 7%. 45% опрошенных как в декабре, так и в марте, отмечают, что в их городе не хватает самых необходимых продуктов питания. Мы интенсифицируем свою работу. Мы видим, что помощь гуманитарного штаба нужна. Это единственная помощь во многих случаях, которая позволяет людям выжить. И поэтому гуманитарный штаб развивает свое направление и в тех городах, где мы участвуем, и открывает новые города для выдачи. В первую очередь это те города, которые находятся на линии соприкосновения.